Ты посмотри что, на, посмотри, что, что, что они делают. Полный ноль. Да, Тоня. Как дела? Отлично. За пять минут ничего не случилось. Вы там что, водку пьете? Да нет, ты че, я колонка. Мы в твою хвост поплываем. Давай. Давай. Я не знаю, ну как так можно играть? Ты что, вообще сонный мертвый? Мам. А Юра там что? Водку пьет? Да не, мы здесь пиво пьем. Серый, давай сюда, вот Юр привезли. О, пора вы. Вот вы там водку пьете? Да нет, нет, я же тебе говорю, мы здесь пиво пьем с пацанами. О, девчонки подтянули. А вы там еще и с бабами? Да нет, это реклама. Время матча рекламу показывает. Серый, Серый, бабы раздеваются. Вот, да, я сейчас начну. <Слышко> Что ты, ты мне брешь постоянно? Развели там бордель, с бабами сидите, бухаете. Да, да. Развели здесь бордель, сидим с бабами, бухаем. На Юра, это тебя, Таня. только не кричи. На вечеринке. А ты что, они? Привет. Привет. А ты на Диване сидишь, да? О, да. А ты в платье сидишь, да? Да, в платье. Твоё? Нравится тебе? Да, нравится. А у тебя только одно платье, да? Нет, не одно. Но ты это выбрала? Да, я это выбрала. Ну а сколько платья у тебя примерно? Она тебе. Одно. То есть дома штук семь. Ну, штук да, семь. Слушай, а тебя же был ЗАГС? факультета факультета арахимии и патчевикини. В последнее время декан факультета Василий Владимирович стал все чаще ходить с проверками на занятия. Итак, смотрим, что получилось. Так, Тищенко доске. Кто станет Тищенко? Кто станет Тищенко? Как Стёпа а ты первый. Давай вставай. Ну давай, история университета. Ну, история университета началась... Здравствуйте. Здравствуйте! Здравствуйте, Василий Владимирович. Садись пять. Ну, а в доске пойдет... А можно я выиграю, кто пойдет? Да, конечно. Ну, пускай пойдет Пастушенко. Дульченко, а ты что вскочил? В доске пойдет Пастушенко. Ну, а, ставь, Дульченко, okay. история к нам почалась а ну я вижу вас все нормально я пожалуй поеду. до свидания, до свидания. До свидания. так Тищенко в доске я уже отвечал иди пятерку исправлять будем <плес> ну давай история университета ну история университета была извините я у вас папку забыл садись пять вот приличный студент, за одну пару вторая пятерка, на красный диплом идет. Молодец, поздравляю, спасибо. Парни, походу, я влюбился. Ух ты, Прикольно! в кого? Да вам молодую студенточку. Ну иди познакомился мы... я... а по с ней. Зачем делать-то надо? Сначала поздоровайся с ней. Здорово. скажи, что ты У меня повышенная стипендия. 790 гривен, 93 копейки. Ты нашли руку свет. Будешь? Стой, стой, сто, куда пошел? Давай закончим за что начали. Дима, покажи, что ты крутой. Василий Владимирович, копия. <связывая> Дима, другой, интеллигентный. Со сливками. Василий Владимирович, простите, влюбленного студента. Дима, закончил сейчас было, Просто скажи искренне и от души. Знаешь, может у меня в жизни было не все нормально, может я бываю порой нелепый. Может у меня мало здесь, зато много здесь. Я влюблен. Итак, встречайте. И Ирина с песней смогла!